Закончено 2 рабочих дня. Тут будет камин. Сейчас открылся дровник, рукомойник, столики. Идем дальше. Купил такую палочку для лазера, очень удобно. Давно хотел. Вот лазер показывается, где он. Поставил его в одно место и работаешь. Очень удобно, практично, и оно того стоит. Завершился еще один рабочий день. Да, все идет не быстро, но верно. Вот такую вот красоту делаем. Уже перекрываю дровник и идем дальше. Готовы столики, осталось перекрыть. Под готов, тоже осталось перекрыть облицовкой. Камин растет потихоньку. Скоро буду перекрывать. Сначала камин перекрывать шамотом, потом облицовкой. Ну вот как-то так. Сделал две прорези для железок, чтобы на них шампура класть. Все пошло. Учесть при том, что на улице жарче, чем здесь. Здесь жарче, чем на улице. На улице жарче, чем здесь. Хорошо, вообще не растянет. Смотри, красота какая, просто капец. И это еще зимой и осенью, весной будет лучше. Со штанами затягивать. Да, потому что сейчас на улице жарче, чем здесь. Ну-ка, Колян, а закрой все окна, двери, посмотрим, как приточка работает. А вот я тоже хотел пощупать, да. Вообще сгорел, смотри. Ну, отлично, все закрыто, окна закрыты, все закрыто, все отлично. Вот. Приточка работает, ничего не дымит, все, вот вообще супер. Да, прям отсюда тепло, прям классно идет. Вот что я и хотел, чтобы вообще супер. Прям вот здесь можно диванчик поставить. Здесь. Даже до сюда это тепло идет. Да, ну классно, мне нравится. Супер. все это делается. Ну, глянь, тянет вообще хорошо. Вообще хорошо. Затягивать не будет это вытягивать. Надо погасить или что? Задвижка здесь вот. Ну, Колян, ну, открывай дверку.